Всем привет, с вами Ксения ТВ И сегодня я сейчас Скоро уже пойду на фитнес Сейчас 14 часов 0,9 минут Точнее я скажу. Да, 0,9 минут Вот Мне надо идти на фитнес Я пораньше пойду, чтобы вкусняшек всякой купить И друзей угостить Да Вот Сейчас Джексик Джексик. Вот мой Джексик. А, Симу я уже покормила. Джексика тоже, рыбок тоже. Вот. Так, потом приду с тренировки. Вам опять буду снимать влог. Это влог. Собираюсь на фитнес. Для фитнеса мне надо штанишки. Такие вот. Посмотрите в зеркало. Вот такие вот штанишки. Вот, вот такие. Потом мне надо будет футболочку. В моем случае это футболка талисман. Вот. Потом мне надо будет водичку. У меня палки вот такая большая. Палки. Потом надо будет кроссовки. Кроссовки. У меня кроссовки Дэмикс, потом надо будет, что я вам говорила, так, лосеные, ну, точнее, шортики, футболочку, кроссовки, дезодорант, да, дезодорант, потом надо будет, так, передаю, короче, ладно, передаю всем привет моим подписчикам, я очень вас люблю так я пью такие вот алфавиты школьник. Вот сейчас, да, я собираюсь, сейчас я буду говорить. Мне мама с папой ставили 60 рублей. Одна вот такая вот монетка. Все знаете уже, наверное, юбилейная. Вот российский герб. Вот такая вот красивенькая. Потом, ну и все вот такие вот остальные. Десяточки обычно тоже. Вот и герб Российской Федерации. Ну, все такие же. Так, этот у нас какой год? Сейчас этот веду. Извините, 2013. Если вам видно, юбилейная монетка, она в 2014-м сделана. Вот. Так, Джексик. Вставай, пожалуйста. <связь> вот такой вот мальчик у меня. Такой пучка. Так люблю. Он у нас ест очень мало. Э -э да. Ему 9 месяцев вчера было. 18 августа нему 9 месяцев исполнилось. Вчера стирала кепку. Вкусно пахнет сейчас. Вчера стирала шортики мои, которые я пойду на фитнес сейчас. Потом я стирала футболку синенькую. Кто пил? пишите в комментариях и не пишите пожалуйста очкарик Мне обидно просто давайте я на вас буду очкарик писать мне нравится так не пиши в комментариях вот такой дезодорант надо было мне вот я купила такой Джексона гулять для Джексона шлейка так она застегивается. Сейчас так надо будет перевернуть и так застегнуть. Вот. И расстегивать потом вот так. Вот. У кого ёрки, пишите в комментариях и ставьте лайки. Это я вам уже показывала, да. Потом нужен такой вот, ну как там его называется, да? Ну типа провода. Потом, когда застегнешь шлейку, например, вот я застегнула шлейку. Вот две, и их надо вот этим застегивать и идти гулять с собакой. Вот так расстегивать после прогулки, положить, и эту расстегнуть и положить. И собака идет. Да, это мамин браслетик. Красивый. Пишите в комментариях, красивый или нет. Ну, я его часто, не часто, редко деваю. Так. Очень смешно. Это папины духи. Подождите, ну-ка. Да, это папины любимые духи. Мне они тоже нравятся очень. Потом я вам хотела показать. Я Джексона расчесываю вот этой вот расчесочкой. Как я уже делала в комментариях. Писа... Не, не писали, блин. Первый раз написала девочка, что я очкарик. И я, конечно, ей ответила. Посмотри, если ты сейчас это видео смотришь, ты посмотри. Хорошо. Да. Вот так я одевалки что мой зайка спит и кто еще не знает смотрите что Да. Тогда я... у меня есть кэнди борт или пенни борт как его зовут ладно и я... я его купила бальшани за 925 рублей он достаточно тяжелый колесики они, когда едешь по ним, они как бы... И это иногда напрягает. Но мы можем поменять колеса. Мне скоро поменяют их. И я. И я такая. Да, может. Слушайте. Да, да, да. Не такой уж классный. Сейчас я семушку возьму и приду. Сим, вот так я хожу с Симочкой. Вот такая она у меня красавица. <класс> <класс> Моя маленькая такая хорошая. Джексон прыгает. Симоска, Малька, Малек, Жойка. Я так ее люблю. И сейчас я засниму такой момент. Будет очень классно. Не отключайтесь. Вы ничего не увидели. Блин, меня закрыло. Ладно, извините, пожалуйста. Да, вот. Э, первое место, первое место. Второе место. Первое место. Первое и второе. У меня семь медалей, по-моему. Да, вот сейчас я уже пойду. Ладно. Всем пока-пока.